В первую очередь хочу поблагодарить тех людей, которые приехали поддержать. Хоть немного было приятно. Они помогают нам более мотивироваться на игру. А что по игре сказать? Настраивались на игру, жесткую игру. Тренер поставил план на жесткую защиту. Я думаю, что мы выполнили. Все-таки выиграли. Все, можно идти. Спасибо Стараемся забыть. Стараемся забыть и стараемся играть в полную силу в каждом матче. В первую очередь, спасибо ребятам, что они настраиваются на игру в защите. Они выполняют требования, которые мы перед ними ставим. И сегодня они выполнили то, что мы от них требовали в первую очередь. Это касается игры в защите. От защиты тогда у нас идет и нападение, и красивая игра, и для зрителя, и результативно. Поэтому спасибо. Мы уже, все, мы уже все доборолись, мы уже с первого выходим и будем играть с вашей командой. Я думаю, что это будут непростые игры, потому что плей-офф – это немного, немного другие игры всегда. Неважно, с какого места, с каким вы играете, но мы будем настраиваться на хорошую игру. Я не люблю прогнозов, все будет видно в игре. Ü Химик, Непр, естественно, я думаю, эти две команды будут бороться. И мы будем бороться, конечно же. Спасибо за поздравление, очень приятно. Спасибо всем, кто знал об этом, что помогли. Сюрприз удался. К игре. Киев поздравляю с победой. Заслуженная победа. Что касательно самой игры. Ну, Киев хорошо укомплектованная команда. Это самый титулованный клуб Украины. И на данном, на данном этапе, на данный момент у них есть и лавочка, у них есть хорошие исполнители. Поэтому они, можно сказать, и выиграли. Тут, тут все, все, видно по составу. То есть у нас нет лавочки. У нас, если идет ротация, то команда идет сразу на спад. Это первый момент. Второй момент, мне как по мне, то, что мы когда им почувствовать игру и свободные броски в первой четверти от того же Руслана Отверщенко, от Михаила Нисимова. Вот из первой четверти все и пошло. То есть как ни настраивались, как не пытались с первых секунд взять игру в свои руки, все равно у нас не получилось. И вот результат, к сожалению, на табло. Конечно, конечно. Мы будем стараться. Мы будем делать все, что в наших силах. Мы будем разбирать. Мы будем э, особенно первую игру выходить, чтобы по-любому нам надо выигрывать, стараться первую игру э, на выезде, чтобы были дальше шансы у нас. Мы будем стараться, будем тренироваться, подготавливаться, конечно. У нас еще впереди два матча регулярного сезона. Еще подработаем, можно сказать, на этих матчах. И будем готовиться к плей-оффу. Шанс он всегда есть. Спасибо, Спасибо вам. То, что Ярослав сказал, это истина, то есть видна невооруженным взглядом. Да? Но относительно боевого настроя, боевого духа, здесь, конечно, есть большие вопрос. Часть игроков, вот скажем, те выходящие со скамейки, ну, я понимаю то, что это не всегда удобно. И не для каждого это может быть хорошим таким вот хорошей возможностью выйти и усилить команду. Да? Тем не менее, хотя бы удержать тот уровень игры на том уровне, который, скажем, происходит на площадке, не провалиться, не проиграть позицию, не дать легкие мячи забить и все остальное, Но это вообще такие, ну, я считаю, со стороны тренера нормальные требования к игроку, но, к сожалению, не всегда не выполнимы. Мы уступаем в ростовых данных, мы уступаем в атлетизме и все остальное, но, как я и говорил на площадке, в боевом настрое, в духе мы не должны уступать. Должно быть желание, и оно должно превалировать над всеми вот этими нашими техническими огрехами, может быть, промахами какими-то и так далее. Но, к сожалению, так не получается на сегодняшний день. И ну, я могу понять, то есть по накалу игра с черкасскими малпами. Да, в принципе, мы где-то доставали и шли ровно. Это раз. И вторая игра уже с будивельником через день. К сожалению, со слабой ротацией, со скамейки, то нам тяжеловато было вторую игру вытягивать на таком же высоком уровне, скажем так. И что не удается? Ну, мне кажется, прежде всего, требования к самому себе, как к игроку, это очень важно. Это тренировочный процесс, это тот же самый настрой на отдельно взятую игру, предположим. Ну, бывают взлеты, бывают падения, как в физической форме бывает пик и бывает спад. Ну, может быть, Эмиль находится где-то в спаде физической формы. Только так могу объяснить. со стороны тренера это может быть, скажем, просто, да, тренировочный процесс, разбор тех ошибок, которые были, плюс какие-то, может быть, подготовленные сюрпризы. В тренировочном процессе отглаживаются, тренируем мы возможность для того, чтобы забить мяч и все остальное, плюс защита. Таким образом играем, таким образом играем видео, скаутинг, подготовка максимальная со всех сторон. А дальше уже какой будет результат, это будет видно на площадке. Что-то усвоилось, что-то не усвоилось. Какие-то ошибки допускаются, может быть, в состоянии стресса, когда игра идет. И в состоянии усталости тоже это возможно ошибки. Здесь уже все зависит от уровня игры. Понимаете, да? То есть, если игрок попадает на матч звезд, он должен презентовать прежде всего себя на площадке здесь, в отдельно взятой игре, в каждой игре, а не там какой-то был взлет, было все хорошо. Потом, когда уже наступил третий круг, когда уже разобрали все варианты, каким образом он играет, против него он начинает играть иначе. Тут уже надо перестраиваться. Да? Но это опять же таки зависит от уровня игрока, от его мастерства, от его класса. Ну, в данный момент я считаю, я считаю, что все-таки у Эмиля есть какой-то спад физической формы, но и относительно этого может